Вот про вот этот шкафчик. Этот шкафчик для того, чтобы, ну, держать в нем инструмент. Видите надпись «Практик». Вот это дерьмо редкостное, блядь. Ну вот просто, блядь, кто его придумывал, он хуй его знает, для чего его делал. Вот это хуета. Я заебался здесь подкладывать какие-то пружинки, резинки, блядь. Хуета. Она, блядь, вот так вот в этой точке будет 70, вот так сантиметр отведешь, здесь уже 25. Хуй знает, как он меряет, блядь. Батарейка новая, здесь меняли, проверяли. То есть думали, что, может, батарейка села, и он начал пургу гнать. Нихуя. Хуйня. Эту хуйню не берите.